Non? Johanna, vous m'entendez? Oui, je vous entends. Très bien. Ok, super. Alors, c'est Dimitri. Alors, je suis là, on vous entend aussi. Mais on ne vous voit, on vous voit pas. Ah, maintenant on vous voit. Ok, super. D'accord. Alors, je pense qu'on peut commencer. Я думаю, что можно начинать. Все же слышат Жоанну, да? Все, супер. Oui, donc tout le monde nous entend. On peut commencer. Donc, bonjour à tous, bienvenue, merci d'être là. Donc, pour ceux qui ne me connaissent pas encore, je me présente en quelques mots. Mon prénom c'est Johanna et je suis ingénieure en nutrition chez Trading Point Elite Farm Laboratoire. Добрый день всем. Значит, для тех, кто меня не знает, меня зовут Жоанна. Я инженер по питанию в Trading Point Elite Farm лаборатории, чем я занимаюсь. Oui. Donc, je suis passionnée par différentes thématiques de santé et j'ai le plaisir de partager ce webinaire avec vous aujourd'hui pour vous présenter et vous faire découvrir le nouveau complément alimentaire, le produit VS. Donc, il s'agit d'un complexe unique d'ingrédients soigneusement sélectionnés, spécialement dédiés à la circulation, développés et fabriqués en France. Значит, чем я занимаюсь, чем я увлечена, это разные темы здоровья, и очень рада, что могу сегодня прийти в этот вебинар, чтобы рассказать вам про нашу новую пищевую добавку. Это тот продукт ВС. Это комплекс очень уникальный, с отобранными ингредиентами, который специально предназначен для, ну, как для распространения. Мы сделали для вас, и было разработано и произведено во Франции. Супер, oui. Donc, beaucoup d'entre nous sommes touchés par la sensation de jambes lourdes. C'est la sensation, en fait, que les jambes, les chevilles, les pieds sont plus lourds que d'habitude. Ils pèsent, ils fourmillent ou peuvent être un petit peu engourdis. Значит, многие из нас страдают такими ощущениями, когда тяжелые ноги, то есть это, значит, ноги, щиколотки, ступни, они тяжелее обычного, то есть они тяжелеют, иногда могут неметь, покалывать, то есть вот такое неприятное чувство. Oui. De nombreux facteurs peuvent en être la cause. Donc, il y a l'âge, par exemple, l'hérédité, les transports ou l'hygiène de vie. En cause principalement aussi une insuffisance veineuse. Значит, какие причины? Причин их очень много разных. Включает в себя возраст, наследственность, то, как мы передвигаемся, образ жизни. И в основном тоже это бывает связано с венозной недостаточностью, то есть с нашими венами. Pour cela, bien sûr, nous vous recommandons d'adopter un mode de vie sain et une alimentation équilibrée. Mais quelques bons gestes peuvent aider à être adoptés pour stimuler la circulation sanguine. Значит, ну, что можно для этого сделать? Конечно, надо вести здоровый образ жизни, правильное питание, но также есть несколько вот таких правильных действий, правильных деяний, которые можно сделать, чтобы стимулировать кровообращение. Oui. Et tout le monde peut être concerné par ce phénomène. Pourtant, c'est plus connu que ce sont les femmes. Значит, каждого из нас это может затронуть, но это чаще встречается у женщин. Et donc, vous pouvez utiliser le produit VS, qui est un complément alimentaire unique, complexe d'ingrédients, soigneusement sélectionné spécialement et pour le maintien d'une circulation sanguine normale. Значит, ну что вы можете делать? Это вы также можете ко всему этому добавить то, что использует продукт ВС, который уникальный комплекс с ингредиентами, которые очень тщательно отбирались, и он специально предназначен для того, чтобы поддерживать правильное, нормальное кровообращение. Donc, nous vous proposons à travers le produit VS les bienfaits de la nature. Donc, c'est une synergie d'extraits de haute qualité qui sont contenus dans la gélule. Значит, что мы предлагаем, это ВС, и что в нем, что он содержит, это вот то, что нам дает природа. Вот эти многие преимущества, которые, вот как же он называется, синергии высококачественных натуральных экстрактов в капсулах. Pour contribuer aux bénéfices du produit, des ingrédients ont été rigoureusement sélectionnés et ainsi, le produit VS contient de nombreux ingrédients végétaux actifs. Значит, как бы, чтобы усилить те преимущества, которые дает продукт,
ингредиенты были очень тщательно подобраны, и продукт содержит множество растительных активных ингредиентов. Donc, on a par exemple l'extrait de fruits d'orange douce. Значит, во-первых, у нас есть экстракт сладкого апельсина, l'extrait de marc de raisin, экстракт виноградных косточек l'extrait de feuilles de gotu kola. и экстракт листьев готы-колы. Le produit VS, c'est vraiment le choix du complément alimentaire pour la circulation. Значит, если говорить про кровообращение, то ВС – это именно то, что надо выбирать для этого. Donc, en plus du choix des composés actifs et du complexe de plantes de haute qualité et de micronutriments ciblés qui sont alliés de votre circulation, les bénéfices de ce produit sont nombreux. Значит, в дополнение вот к этому выбору активных ингредиентов идет комплекс высококачественных растений и микроэлементов направленного действия. Они союзники вашего кровообращения. У них очень много есть преимуществ. Donc, la gélule, c'est une enveloppe d'origine végétale. Elle est donc adaptée à un régime végétarien. Значит, что касается капсулы, то у нее оболочка растительного происхождения, поэтому она подходит для вегетарианцев. Elle ne contient aucun colorant et aucun conservateur. В ней нет ни красителей, ни консервантов. Pour la formulation, la formule est très complète pour le produit VS et elle répond à des critères internationaux très rigoureux. Значит, что касается формулы продукта, то продукта ВС, она соответствует строгим интернациональным критериям. Oui. Donc, le produit est fabriqué en France selon un haut niveau d'assurance qualité. La fabrication des produits au travers des standards HACCP, GMP est reconnue internationalement. Значит, продукт производится во Франции, следует высоким уровнем качества, и производство продукции осуществляется по стандартам HACCP и GMP, которые признаны на интернациональном уровне. Donc, le VS contient de nombreux actifs. On a par exemple la diosmine. Значит, в нем множество ВС содержится активов, в том числе диосмин. Donc, la diosmine, c'est un composé actif qui est réputé pour ses nombreuses propriétés vénotoniques et vasculoprotectrices. Значит, что касается диосмина, то это активное соединение, которое известно своими тонизирующими для вен и сосудопротекторными свойствами. C'est une substance principalement retrouvée dans les agrumes. Значит, в основном мы их находим диосмин в цитрусовых фруктах. C'est pourquoi l'actif que nous utilisons est produit par une oxydation de l'hespéridine qui est issue d'orange douce, donc un agrume. То есть поэтому тот активный ингредиент, которым мы пользуемся, добывается из геспердина, который окисляют. И этот геспердин он получается из сладкого апельсина. Et c'est ainsi qu'on obtient donc la diosmine qui est ensuite intégrée dans le produit VS. То есть таким образом мы получаем диосмин, который дальше мы уже вводим в продукт ВС. En plus de la diosmine, donc nous utilisons aussi un extrait de fruits d'oranger doux. Значит, вдобавок к этому мы также используем экстракт плодов именно сладкого апельсина. Oui. En fait, l'oranger doux, c'est un petit arbre fruitier donc de la famille des agrumes et qui est très connu pour être riche en flavonoïdes, dont l'hespéridine. Значит, что такое этот сладкий апельсин? Его дерево, оно небольшое дерево с плодами из цитрусов, и чем оно известно, то, что в нем очень много флавоноидов. Et donc, cette molécule, elle est étudiée pour ses fonctions pour l'action vasculaire et c'est un très puissant acteur pour cet axe santé. Значит, во-первых, флавоноид, который часть гесперидина, я не сказал, простите, и молекулу, да, изучает на предмет ее действия на сосуды, то есть как она положительно влияет на сосуды. Oui. En plus de l'oranger doux et de la diosmine, donc, on a de l'extrait de pépins de raisin. Значит, вдобавок к диосмину и к экстракту плодов сладкого апельсина у нас есть экстракт виноградной косточки.
Donc, cet extrait contient de nombreux polyphénols qui possèdent des propriétés très puissantes antioxydantes. Значит, он содержит очень много полифенолов, которые очень имеют сильное антиоксидантное действие. Donc, ces actifs sont réputés pour leurs actions sur leur bon fonctionnement pour le flux sanguin. Значит, эти активы, они изучены на то, как они действуют на правильное функционирование кровотока, то есть кровообращение. Et c'est pourquoi de nombreux scientifiques étudient le fonctionnement pour mieux connaître leur action sur la sphère circulatoire. И поэтому очень много ученых изучают, производят много исследований, чтобы понять, как функционирует эта молекула, вот как они действуют на кровообращение. Donc, les extraits de raisin viennent de raisins qui sont cultivés et transformés en France, en plus en Champagne. Шампань такой. И вот этот экстракт виноградной косточки, что мы делаем, мы используем виноград, который выращивается во Франции, в регионе Шампань. Donc, en plus de ces actifs, on a encore un autre extrait végétal qui est l'extrait des feuilles de Gotu kola. Значит, добавок к этим ингредиентам растительным есть еще один растительный ингредиент, это готу кола, экстракт готу колы. Donc, les feuilles de Gotu kola, en fait, elles sont connues depuis des millénaires en Asie pour de nombreuses propriétés. Значит, листья готу колы известны, ими пользуются много тысяч лет в Азии, потому что у них очень много положительных свойств. C'est une petite plante herbacée, vivace, qui pousse dans les zones humides et qui est connue aussi pour son action sur la sphère circulatoire. Это маленькое травянистое растение, которое растет в влажных местах и положительно действует на кровообращение. Oui, c'est bon. Oui. Ah, prochaine page, oui. Donc, on a d'autres composés actifs qui sont aussi donc, la vitamine C. Значит, есть еще другие активные компоненты, в том числе витамин С. La vitamine C, c'est un actif très puissant, c'est un nutriment très puissant qui possède de nombreuses propriétés. Donc, je vais vous en citer quelques-unes. Значит, витамин С – это очень сильный актив, у него очень много свойств, я вот какие-то вам сейчас перечислю. Donc, elle contribue à la formation normale du collagène pour assurer le fonctionnement normal des vaisseaux sanguins. Значит, способствует нормальному образованию коллагена для обеспечения нормального функционирования сосудов. Donc, elle va contribuer aussi à réduire la fatigue. Также уменьшает усталость. Elle contribue à un métabolisme énergétique normal. Также помогает правильному энергетическому обмену. Et surtout, elle contribue aussi à protéger les cellules contre le stress oxydatif. И также это очень важно, что способствует защите клеток от окислительного стресса. Pour vous, spécialement, nous avons sélectionné deux autres actifs, dont la quercétine. Значит, для вас мы специально подобрали еще два актива. Значит, один из них это кверцетин. Donc, la quercétine, c'est l'allié de votre cœur, de votre circulation. C'est un pigment naturel qui fait partie de la famille des flavonoïdes, donc les puissants antioxydants. Значит, кверцетин – это ваш союзник для вашего сердца, для кровообращения. Это природный пигмент, который является частью семейства флавоноидов. Donc, vous pouvez en retrouver naturellement dans les fleurs et dans les aliments. Et c'est pourquoi la quercétine que nous utilisons est extrait d'une fleur, donc totalement naturelle. Значит, он находится в цветах, в растениях, в естественном образе, также в еде. И поэтому кверцетин, которым мы пользуемся, он идет из цветка дерева пагоды. Donc, elle est réputée pour être l'un des composés les plus actifs de la famille des flavonoïdes, avec un effet très positif sur le système cardiovasculaire au quotidien. Значит, это считается одним из самых активных соединений этого семейства, положительного влияния на сердечно-сосудистую систему. Enfin, nous avons sélectionné un dernier ingrédient qui est aussi vraiment un allié pour votre circulation, qui est le resveratrol. Значит, и наконец-то мы также выбрали еще один ингредиент, который тоже ваш союзник кровообращения, это ресвератрол.
Donc le VS contient du resveratrol qui est un polyphénol très connu maintenant et qui a des actions très puissantes en tant qu'antioxydant. Значит, resveratrol является тоже известным очень полифенолом. В нем присутствует много растений. La dernière phrase, c'était quoi, Joanna? Qui est un très puissant antioxydant. Ok, et который очень сильный антиоксидант. Merci. Donc, le resveratrol, il est présent dans de nombreux végétaux. C'est pourquoi nous avons sélectionné l'un des végétaux les plus riches en resveratrol, qui est la renouée du Japon. Значит, он содержится во многих растениях, но мы выбрали один из самых богатых. Это корень спорыша японского. Et donc, on extrait le resveratrol de cette racine, et c'est cette molécule ensuite que nous utilisons dans le produit. Значит, мы делаем экстракт именно из этого корня resveratrol, которым мы пользуемся для нашего продукта. Depuis qu'il a été découvert, le resveratrol, donc cela fait vraiment très longtemps maintenant, il a montré vraiment beaucoup de potentiel sur la sphère cardiovasculaire, vraiment grâce à ses propriétés antioxydantes. Значит, с того момента, как его раскрыли, очень много раскрылось положительного влияния на систему, сердечно-сосудистую систему и его свойствах. D'accord. Donc, c'est la prochaine slide, oui, je pense. Donc, pour vous, nous avons spécialement formulé le produit VS qui contient vraiment des actifs de haute qualité pour vous aider à prendre soin de votre circulation. Значит, для вас мы создали вот специально эту формулу ВС, которая содержит очень хорошие ингредиенты, чтобы помочь вашему кровообращению. Donc, nous vous proposons une formule synergique, unique et exclusive, conçue à base d'extraits de plantes. Значит, что мы предлагаем, это синергетическую, уникальную, эксклюзивную формулу, которая разработана на основе растительных экстрактов. À base de diosmine aussi, de quercétine et de resveratrol, le produit entièrement fabriqué en France. Значит, там также содержится диосмин, кверцетин, resveratrol, и продукт полностью создается во Франции. Donc, vous pouvez voir ici dans le tableau la composition détaillée pour 2 gélules pour tous les ingrédients actifs. Значит, вот здесь, видите, есть табличка со всеми ингредиентами на 2 капсулы продукта. Donc, on voit bien ici les quantités qui sont contenues pour l'extrait de fruits d'oranger, l'extrait de pépins de raisin, l'extrait de feuilles de gotu kola, la vitamine C, la diosmine, la quercétine, mais surtout le resveratrol. Значит, здесь вы видите точное количество, которое содержится сладкого апельсина, экстракта виноградных косточек, экстракта готы колы, витамина С, диосмина, кверцетина и resveratrol. Это вот самое главное, то, что содержится. Et donc, la vitamine C va couvrir 100% des besoins recommandés. Значит, что касается витамина С, то он на 100% покрывает ваши нужды. Prochaine page, oui. Donc, pour conclure, le produit VS est un complément alimentaire qui vous apporte de la vitamine C, du resveratrol, de la quercétine, de la diosmine et des extraits de plantes. Ну, чтобы для заключения, вот продукт ВС – это pищевая добавка, которая содержит витамин С, resveratrol, quercétine, диосмин, а также растительные экстракты. Voilà, donc ainsi il contient ces nombreux extraits végétaux, le tout sans colorant artificiel ni conservateur et avec une gélule d'origine végétale. Значит, он содержит эти растительные вещества, и все это без искусственных красителей и консервантов, и капсула растительного происхождения. Donc, pour son utilisation, nous vous recommandons donc de respecter les doses journalières qui sont de 2 gélules par jour à prendre pendant le repas avec un grand verre d'eau. Значит, что мы рекомендуем? Это соблюдать суточные дозы. А суточные дозы – это 2 капсулы в день вместе с едой, запивая большим стаканом воды. Voilà. Et pour une conservation optimale, gardez-le hors de la portée des enfants, au frais, à une température inférieure à 25 degrés. Значит, чтобы оптимально его сохранить, надо его держать в недоступном для детей месте, в прохладном месте, то есть температура должна быть ниже 25 градусов.
Voilà. Et dans un pilulier, vous trouverez 60 gélules pour votre cure. Значит, в одной упаковке будет 60 капсул для вашего здоровья. Voilà. Merci beaucoup pour votre participation. Спасибо. Спасибо за ваше участие. Спасибо. Merci. Merci Dimitri et à bientôt. Ой, à bientôt. Merci. Всем до следующего раза. Спасибо. До свидания.